Ребят, всем привет! Вы на канале Миксер Лига Kids. И сегодня мы идем кататься на горке. Поехали! Хорошо когда везут? Да! А тебе хорошо? Ну, лошадка, ну! Будешь кататься? Давай, смотри, вон какая классная, большая. Я взяла. А что ты будешь с ними делать? На. Смотри, как он меняется. Смотри, у нее купальник появился. Как появился? Появился купальник от холода. А у малышки трусы фиолетовые. Вау! Они, походу, замерзли. Просто красота. Это просто радость. Да. И соска фиолетовая становится. И волосы тоже. А, ну да. Давай еще тоже. А у это светло-розовые становятся. Они же у нее красные были. Смотри, они у нее розовые становятся. Есть розовые. Скажи. Вот розовые, у нее были красные. Очень в сугробах хочу утонуть. Видела, как я был в сугроб? Я взяла и не могла встать. Да. Он такая вот. Ну что, пойдем на горку кататься? Не хочу. Можешь прийти на горку кататься?